Вот 3 главных правила при укладке плитки в ванне, чтобы она не отвалилась и держалась веками. Первое. Основание только влагостойкое. Влагостойкий гипсокартон или цементная штукатурка. Никогда не используй гипсовую, она слишком много впитывает влаги. Второе правило. Всегда используй гидроизоляцию. На стены будет достаточно мастики, а вот углы проходи лентой. А перед тем, как я назову третье правило, не забудь на меня подписаться, у меня много про ремонт своими руками. И третье правило. Используй плиточный клей класса C2. Он подходит для мокрых зон. Если будешь следовать этим инструкциям, то плитка в ванне точно никогда не отвалится.